Пророссийский замглавы администрации оккупированной Херсонской области Кирилл Стремаусов решил поделиться своими больными фантазиями в Телеграме и заявил, уже скоро по всей планете Земля пройдут народные референдумы воссоединения с Россией. Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Это русская держава. Сколько здесь любимых мест. Кошмар! И это путинский глава оккупированной территории. Он же сумасшедший и призывает к захвату мира. Эй, зэшники, запутинцы, таким вы видите русский мир? Да! Это же лох какой-то, такой же, как Путин. Он настолько лох, что если бы он сидел передо мной в маршрутке, я бы даже через него за проезд не стал передавать. Вижу пагоды в Шри-Ланке, и Корею, и Китай. Где бы я ни ехал в танке, всюду мой любимый край. А нахрена ты по любимому краю едешь в танке? Это типа что, уже гражданская война началась? Вижу речку Амазонку, крокодилов вижу я. Это русская сторонка, это родина моя. А я вижу, что у тебя майка через рубашку просвечивает, Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и Бухарест. Вижу только в интернете. Теперь там окажусь. Недалече пирамиды, Нил течет, богат водой, омывает русский берег. Ну а я тупой. Речка, небо голубое, это все мое, родное. Ой, это другой на хромакее, уберите. Вижу Вашингтон в долине, Даллас вижу и Техас. Как приятно здесь, в России, выпить вкусный русский квас. Над Сиднеем солнце всходит, утконос сопит в пруду. Репродуктор гимн заводит, с русским гимном в день войду. А может ты в суд в Гааге скоро войдешь, а, Стремаусов? Вот индейцы курят трубку и протягивают мне. Обхватил ее губами, оказалось, что в говне. Кстати, Стремаусов перепутал и вместо индейцев показал индейцев. А еще он перепутал и вместо своего украинского народа воюет за Путина. Ну и еще немного контекста, чтобы вы понимали, какие люди становятся главами областей на оккупированных Путиным территориях. Он ультраправый оккультист, антиваксер, который стрелял по людям из травмата. А еще друг Медведчука. Вел семинары по альтернативной медицине и стал членом нового религиозного движения оккультно-конспирологического характера концепция общественной безопасности. Был одним из организаторов так называемых русских пробежек с флагами российских ультраправых организаций. Был связан с бывшим депутатом Сергеем Кириченко, поддерживавшим правых национал-автономов, а также с организацией Виктора Медведчука «Украинский выбор». Основал политическую организацию «За президента», поддерживая Виктора Януковича. Был организатором пророссийского антимайданного митинга 1 марта 2014 года. В украинской прессе был известен за свои драки. Так, в феврале 2017 в результате драки в горсовете совершил нападение на сотрудника полиции. Еще через год устроил стрельбу из пневматического пистолета, ранив жителя Херсона. 18 января 2019 года стал участником инцидента со стрельбой и распылением слезоточивого газа в пресс-клубе газеты «Новый день». И вот этот кринж ходячий теперь замглавы Херсонской области, который в августе во время контрнаступления ВСУ под Херсоном зассал и свалил в Воронеж и записывал свои видео о Херсоне в 5-звездочном отеле Воронежа. В общем, при Путине главами всех регионов становятся идиоты и полные отморозки, потому что ценится не профессионализм, а только лояльность Путину. Так сказать, происходит обратный отбор. Обратный отбор в смысле, что украинцы у Путина обратно отбирают территории оккупированные.